Ужас какой. От меня, да? Да, да, естественно. Сама постановка. Если бы я видел букву. Я что отключила, а сегодня утром там еще что-то смотрела, да, вот в интернете, подключила время на другую. И нажимаю делей. Вот как на этой. А на той, мне кажется, вообще совсем в другом месте находится. То есть, когда бегло так смотришь, то кажется более-менее одинаковые. А реально, вот эта небольшая разница, она прямо очень дает себя знать. Вот я когда тоже между ноутбуком на функциональной переходинке, у меня там дефис-тире чуть смещенный, я постоянно не туда попадаю. А я из этого не покупаю